Любовь, любовь, любовь. Любовь — волшебница, что чудеса творит. Любовь — красавица, воспетая поэтами в поэмах. Любовь — суть мудрости, воспетая писателями в книгах. Любовь — главная героиня всех причин для счастья. Любовь есть ключ, сокрытый в нас самих. Любовь — живая картина мира. Любовь — живая картина жизни. Мудра, способная спасти другого. Любовь — дарительница и родительница новой жизни. Любовь — великое умение прощать. Любовь настолько многогранна, что совершенство в ней не исчерпать умом. Любовь — язык, доступный всем влюбленным. Любовь — доступный язык двум влюбленным. На этом языке щебечут птицы всей планеты, ибо другого языка они не знают. В этом награда их. Любовь — собор всех граней красоты, что не способна ранить никого. Любовь — ручей, источник изначальный, что создает озера и моря, и океаны. Любовь, способная делиться, размножаться, из жизни в жизнь передаваться бесконечно. Любовь, любовь, любовь.